В прошлой серии мы с друзьями поехали отдыхать на море. И я нашла чужие вещи, но друзьям без разницы. Но потом мы решили пойти поплавать. Мы наслаждались, купались. Вода была идеальная. Я отошла подальше, но тут я увидела веревки в море. Что это? Да это просто цветы. Я пошла на берег, но тут кто-то схватил меня за ногу. Что это? Что такое? Меня коснулись. Я бегу к тебе. И пока Стас бежал ко мне, я увидела чью-то руку.